Zatırda konuş üzerinde alışında oyunu sözlerimiz tutuyoruz. Gelin bana konuşalım. Cimrin katışçıları Hurmatlı cimrin katışçıları Kırgız Respublikasынын Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиясынын мүчөлөрү Hurmatlı Владимирович, азыркы каралып аткан маселе боюнча мен өз пикиримди айтып кетип турган болсом, Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы конституциялык мыйзамына ылайык Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы мыйзамдын үстөмдүгүн, мыйзамдуулуктун биримдигин жана чындалышын, ошондой эле инсандын жана коомдук жана мамлекеттин мыйзам менен корголушу кызыкчылыктарын коргоошун камсыз кылуучу мамлекеттик орган болуп эсептелинет. Прокуратура органдары мыйзамдардын так жана бирдей аткарылышын көзөмөлдөөдө шайлоону жана референдумду даярдоо жана өткөрүү тармагындагы Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиясынын ишмердигинен кийлигишпейт. Ошол учурда азыркы жогоруда айтылган маселе боюнча баяндамачынын сөзүн угуштуруп, мен өзүмдүн оюмду айта кетсем, чын чынында Султанбай Абдрашидович кылмыш жоопкерчилигине Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 234 беренесинин 2-бөлүмүнүн 3 пункту менен жоопкерчиликке тартылып, кылмыш иши соттук кароого өтүп, Сокулук райондук соту тарабынан каралып, кылмыш иш ошол учурдагы кылмыш жаза кодексинин 102 беренесине жиктелип, күнөөлүү деп табылып, бирок эскирүү өтүп өткөндүгүнө байланыштуу кылмыш иш өндүрүштөр кыскартылган. Ошол учурда айыпталган тарап макул болбостон областтык сотко даттанган. Областтык сотто Сокулук райондук сотунун өкүмү күчүндө батырылган. Бул жерде айта кетчү нерсе, азыркы талаш болуп аткан маселеде депутатка кандидат болгон Жаран өзү биздин өлкөдөгү жогорку кеңештин трибунасындагы эң бийик трибуна, ал жерде элдин көйгөйүн айтуучу трибуна, ал жерге келген депутаттардын эл өкүлдөрүнөн биз ойлойбуз таза, кристально чистый деп айтсак туура болсо керек. Ушундай болуп, камсыз кылуу максатында ошол убактагы депутатка талапкер болгон Айжигитов эгер өзүнүн ушул жогорудагы көрсөтүлгөн өкүм боюнча толтурган справкада маалыматтарды көрсөтүп койгондо ушул нерсе болмок эмес. Себеби ал жердеги соттуулугу бар же жок деп көрсөтүлгөндө, азыркы сиздер жогоруда айтылып аткан МВДнын базасында чыкпай калды деген суроолордун уламдары талапкер өзүнүн тазалыгын, ошол жердеги иштин кыскартылгандыгын жазып көрсөтүп койсо, азыр ушунчалык эмеге жетмек эмес. Менде кыскача ушул. Сизде суроо бар да? Документ бер. Уважаемый первый заместитель генерального прокурора, скажите, пожалуйста, я правильно понял из содержания вашего доклада, что было переквалифицировано по статье 112 Уголовного кодекса деяние Айжигитова, Уголовного кодекса 1997 года? Еще раз повторю. Скажите, пожалуйста, я правильно понял из содержания вашего доклада, что деяния Айжигитова были переквалифицированы по статье 112 Уголовного кодекса Кыргызской Республики в редакции 1997 года? Правильно ли переквалифицировано? Нет. Правильно ли я понял, что вы сказали на 112 статью Уголовного кодекса? Согласно приговору суда, да, Айжигитов привлечен
по статье 34 части 2 пункта 3 Мгм. судом переквалифицировано на статью 112 часть 1. Уголовного кодекса Кыргызской Республики 97 года. Да. Скажите, пожалуйста, я считаю, что данная статья, данное преступление, умышленное причинение легкого вреда здоровью, оно относится к преступлениям небольшой тяжести, поскольку наказывается до 1 года лишения свободы. Вы согласны со мной? Да, законом так предусмотрено. Законом так предусмотрено. Вот правильно. Скажите, пожалуйста, а почему у нас тогда в Уголовном кодексе, вот здесь 2021 года, тоже написано, ну не почему, а скажите, пожалуйста, на Айджигитова, как на гражданина еще тогда, распространяется статья 95 Уголовного кодекса Кыргызской Республики 2021 года, что лицо, статья 95, часть 2, действующего Уголовного кодекса 21 года, лицо, осужденное за совершение преступления небольшой тяжести, с момента исполнения приговора признается не имеющим судимости. Вот данная статья учитывается сейчас при квалификации действия Айджигитова или не учитывается? Представленная информация ГКМБ, речь идет о непредоставлении сведений по форме 4, которые являются обязательными в соответствии с статьей 61 Конституционного закона. Уважаемый председатель, я же не вас спрашиваю, я спрашиваю если он не может ответить, главный то можно надзорный отвечать. орган. Нет, вы не имеете права. Вы, получается, обвините. Обещание веду я. Я Вы не же имею обвините. права Нет, давать вы не имеете слово. права. Здесь главный надзорный орган, это такая же независимая ветвь власти. здесь веду Это орган государственной Я власти со здесь веду специальным совещание. статусом. В Я Конституции здесь указано. совещание, я вам говорю, что я могу комментировать то или иное. Я вам сказал, что по представленной информации ГКМБ, Да, да. я вам сказал. Мы Всё. это слышали уже А, пожалуйста, из выступления я- председателя. А теперь я скажу, что согласно статье 95 Уголовного кодекса Кыргызской Республики, части 1, лицо, осужденное за совершение преступления небольшой тяжести с момента исполнения приговора, признается не имеющим судимости. Поэтому, если депутат Айджигитов представил заведомо подложную справку с помощью сотрудников МВД, вот эту Макилова, то надо арестовать их всех, сотрудников МВД, депутата Айджигитова, за предоставление ложных сведений. Я говорю, это сырая у вас информация, я прошу вас, проведите служебное расследование, я прошу вас, вызовите следственно-оперативную группу тогда, документируйте, вот это надо у нас постановлением изъять сейчас как вещественное доказательство и провести полноценную доследственную проверку. Вы правильно говорите, с учетом того, что УИТ МВД представил ГКМБ информацию о том, что есть обвинительный приговор суда. И в то же время УИТ МВД представил вам справку, что об отсутствии судимости, надо разобраться. Надо разобраться. И я прошу вас разобраться в установленный УПК срок. Но мы не осуществляем надзор за деятельностью органов ГКМБ и МВД. Очень хорошо, что здесь на заседании находится Вы имеете почти право что заявиться в органы прокуратуры, а генеральный прокурор. проверить. Я прошу генерального прокурора вызвать следственно-оперативную группу и сегодня вот это изъять в качестве вещественного доказательства и документировать все действия ЦИК. Потому что я считаю, здесь идет шантаж в отношении представителя власти. Вот этот человек представитель законодательной власти. Представитель законодательной. Более того, в кодексе написано, в Уголовном кодексе, это не просто гражданин, это лицо должностное, занимающее ответственное положение. Ответственное положение. Должность Айджигитова предусмотрена Конституцией Кыргызской Республики. И сегодня уважаемый первый заместитель генерального прокурора подтвердил, что в отношении Айджигитова распространяется действие части 2 статьи 95 Уголовного кодекса, где указано, лицо, осужденное за совершение преступления небольшой тяжести, признается не имеющим судимости. Этот закон имеет обратную силу, потому что он освобождает от ответственности. Я не буду, мы здесь все юристы, лучше меня это знаете, 100 раз. Все прокурорские работники. Тимур Муфович, спасибо вам за выступление, все понятно.